Работа открыта, сегодня здоровь закрыла. Нова двигалась. Ага. Да-да-да. Скоро? Через три години. Через пів години. Пів години? Воно це пространство не дає йому остивати. Тобто Дуже близько, дуже мало пространства, і можна перегриває. То есть вентилятор постійно буде нахладження. Та сама сюди. Реверс, да, при реверс. же реверс, у нас. Воно даже не сюди, а воно туди видуває. Воно зверху, бачиш, решетка. Ні, решетка просто смоктувальна зверху і там трошки спереду. Понятно, так, да, але ну, налипає сюди, не на радіатор. Ну так. На решетку налипає. буде закриватися Тобто це не найчисніший, це Ні, це, центрифужний. Центрифужний. Да. У нас два Це полевий фільтр такий для грубих частин. Фільтр секунд. У нас просто є сама частина, він, він такий, він закритий идет. Є такі ж откуда. Ну да. Обтікаємо, щоб швидше їхати.

Там уже, там, не, ну я не по областям, я по заводу вообще посмотрю, то они отстают больше, чем два раза. Это, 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 это наш <с situation> власти, если добавить, то не хватит. Когда будет на канале видео? скоро. Я подписался на вас. Комментарии. Комментарии даже? Мне не нравится, когда пишут люди, я Кальсина, я Кальсина, сразу же там ваши коллеги отвечают, я как конкурент смотрю, спасибо. Да мы особо не отвечаем. Чего? И по тракторам, по зеторам, я помню. Не, ну, но... по зеторам, возможно, там... Да... По заторам, да. да а смотрим. что еще, какая фишка есть? Это не, не закрытая информация. Фишка? фишкам? Ну, mm -hmm. за подъемностью. Поменяли новый двигатель. А, а что поменяли? Был паркинг. А что поменяли?

Движок новый, каким нормам токсичности накидаем? Триа. А пальтон тоже триа, да? То есть на нем немає ни AdBlue, ни каталізаторів, никаких. Это же специально под Украину делается. Из DOTS. А давно у уже как раз в На сериях не ва. Новых И на пьем. И здесь кабина другая, да? Разница большая То есть кабина немного больше, значит и разница небольшая. Причем Это Он Она больше. Предыдущий. Она не больше, она лучше. Лучше? Да а чем? У нее намного удобнее теперь выходить и заходить. Можно Так, Прям домой ехать да, захотелось. Да, да. Так удобно. горло. Джойстик да, супер. Джойстик Как да. раз под руку. Ложишься хорошо. Угу. Стекло панорамнее. Стало. Пострели что поменяло? Поменяли, они сделали обслуживание, особо стрелы сделали выходы. Ага. Уже за подъемные 3700. Предыдущие модели 3500. Как бы заменили. Ага. Заменили модель. После 200 кг добавили. Так основные. Ага. Опять таки модель пока новая, еще не обузданная Украины. Лекарь цена? Это обсуждать, надо обсуждать условия и так далее. Сейчас звучит в районе, возможно, 90, возможно, 89. евро. А она компактнее стала? По габаритам, по-моему, такие. 238 ширина, как то было. А длина? Вот. Ну что? Мое место для управления вот этим переключением ходов. Вот, то есть при, да, моем... даже с моей худой рукой, то есть это вот абсолютно неудобно переключение. Я вот уже упираюсь в уса, чтобы переключать фото. И косточка на просто постоянно бью, получается. Йорк, uh -huh. дай покажу, принципе, переключение экономы все находится. Я даже со своей худой рукой, то есть я херня, постоянно пальцы отбываю. Ну, наверное, ее можно вынести туда, мне кажется. Я думаю, что можно теоретически, но в это, на в самом деле, тут не удобно. Я с ним, давайте, приедет сюда, я думаю, тоже приедет. Бесценно <говорил> вот, вот развлечения я вот угу. своей рукой то есть косточками бьем, угу. а вот тут вот, я постоянно упираюсь. Да, Все, ну сори. А прикинься на дядька, ну даже даже парень такие фьюра размером, больше ну, ну знаешь, у а нас часто, часто переключалось. Надо чтобы часто переключалось. Ты постоянно переключаешься, если работаешь на в русских Я думаю, что это это дублируется. Вот эту зону можно перенести? Перенести в другое место можно переключить? При желании все можно. Ну, переносить то и... Это, или это ну, другое? переключать Нет, это не другое. Основное переключение. А нельзя перенести но... На... Вот это сюда, например. При все можно перенести. Ну, есть возможность. конечно. Угу. Ну, ну, я в чем? просто спрашиваю. А безумно, ну. я, я, со своими размерами, со своей рукой, я только что вот приключал, включу его. Я постоянно косточками бьюсь тут и постоянно упираюсь в эту ручку. То есть это, а я Вся здоровый здоровая генетика, у него рука просто сюда не завидует. Ничего, это перенесу для ну, ну, оригинально сделали, как в в спортивных машинах. Да, переключатель сам классный, удобный, легко переключается, но он не в удобном месте. Это единственное. А что то сразу все расставляешь? Вот сейчас папки надо доплатить? Косяки везде можно найти, да кто бы а сомневался, так, а что вам ш... будет неудобно. не, удобно, удобно. Не, вы Я уверен, сами... вам даже заходить неудобно. Вы сами попробуйте. Не, нам не, удобно. ну, вы очень классно сделали. Просто вы сами попробуйте всякое. Вы поймете, что это неудобно. А сколько а раз, раз вы так... переписываете? А вы работали на погрузочных работах? Вы на загрузке зерновых? Вы постоянно пользуетесь? Не Ни не разу. Ни разу? Я сколько ездил, сколько пользовался, вечером пользуюсь. Даже на погрузках обычных на территории на складе все погружают технику. Если а на территории на складе погрузить технику, тогда да, тогда самому может На погрузке зерновых вы будете полный поворот. Ну, работа-то разная правда? Но, тем не менее, бывают случаи, да. когда нужно часто использовать. Бывает. Ничего, ничего, но техника вся классная. А а вообще...